поприветствуем наших уважаемых гостей. Мы рады приветствовать вас на важном для всех нас мероприятии открытия ключевого центра дополнительного образования «Дом научной коллаборации» имени Мархоза Петровича Хабаева в стенах Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Что же такое ДНК? Сегодня в ряде городов России, от Якутска до Калининграда, проходит единый день открытий центров дополнительного образования ДНК. И все эти мероприятия следуют единой концепции. Дом научной коллаборации – это возможность для школьника в формате «здесь и сейчас» приобрести именно те знания и компетенции, которые помогут углубиться ребенку в науку. ДНК – это формирование нового типа мышления обучающихся, разделяющих ценность саморазвития и осознанного подхода к образованию. Дорогие друзья, и сейчас наступает самый торжественный момент. Момент открытия Дома научной коллаборации имени Мархоза Петровича Хабаева. Право разрезать красную ленту предоставляется Алексею Самбуевичу, Николаю Ильичу, Баиру Владимировичу и Индре Мархозовне. Можно будет здесь очевидно, право? Да. Можно забрать все домой. Аплодисменты! Для того, чтобы дети обучались в комфортной среде, было приложено немало усилий. И площадка ДНК открыла свои двери для ребят. Внимание на экран! Слово для приветствия предоставляется ректору ГУ профессору Николаю Ильичу Мошкину. Уважаемый Алексей Самбуевич, уважаемые коллеги, добрый вечер уже, наверное, можно сказать. Мы сегодня действительно открываем в наших стенах Дом научной коллаборации имени Мархоза Петровича Хабаева. И здесь у нас присутствует его дочь. Значит, мы очень благодарны, что семья разрешила использовать вот в наших таких целях имя Мархоза Петровича. Все-таки это первый наш ректор, основатель педагогического института, значит, Бурят-Монгольского в свое время. Вы знаете, еще в 1931 году вопрос стоял, и в 1932 все-таки это состоялось. Поэтому, я думаю, это знаковая фигура для нашего университета. И очень приятно, что сегодня мы присутствуем при открытии нашего Дома научной коллаборации в присутствии семьи Мархоза Петровича. Поэтому я хотел бы подарить сразу семейное призвание педагога. Это последнее наше издание. Здесь все династии нашего университета, все, кто посвятил всю свою жизнь работе в нашем университете. Здесь есть династии, которым по 300 лет, если в сумме всех посчитать. Спасибо большое. И, уважаемые коллеги, конечно, действительно, мы ДНК открываем в рамках национального проекта образования «Успех каждого ребенка». Это, наверное, новая веха в работе нашего педагогического коллектива. Мы надеемся, конечно, этим не только, значит, обеспечить качественное образование, значит, наших детей, но и некую популяризацию нашего университета для наших детей, детей наших республики. Что качественное образование доступно дома, не обязательно выезжать в другие регионы, ехать куда-то за 3 земель, когда здесь можно получить не менее качественное образование, остаться дома, быть нужным и быть рядом со своей семьей. Я бы хотел слово передать главе Республики Бурятия, председателю правительства, нашему гостю и людям, которые сегодня помогли выиграть нам в конкурсе на, значит, Дом научной коллаборации и, собственно говоря, идейным вдохновителем. Это Министерство образования Республики и, конечно, Алексей Самбуевич Цыденов. Пожалуйста, Алексей Самбуевич. Да, уважаемые зрители, уважаемые коллеги, вот это всех поздравляю, что у нас такой Дом научных коллабораций появился. Не очень привычное словосочетание. Да, я думаю, к нему
быстро привыкнем, поймем, что за этим стоит на самом деле очень конкретная и прагматичная задача повысить компетентность наших детей, заинтересованность, их творческий потенциал, стимулировать их к поиску, изучению, к творчеству, к созиданию, чтобы они, имея возможность на современном оборудовании, с лучшими преподавателями и учителями, изучая все темы, направления и науки, и биологии, и химии, и физику, могли свой интерес реализовать в работе, в учебе и тем самым заложить основу для своей будущей уже жизни. Кто-то пойдет в науку, кто-то пойдет в профессию, неважно. Но если у них с детства, ну уже не с детства, с молодых лет будет тяга к знаниям, и эта тяга будет реализована и развита, то есть всю последующую жизнь человек будет самосовершенствоваться, развиваться и тем самым развивать мир вокруг себя, свою страну, свою родину и идти вперед. Ну, соответственно, с такими людьми и вся страна будет идти вперед. Поэтому у нас это не один, у нас два. Да, у нас второй все будет дом научных коллабораций. Поэтому будет небольшая конкуренция. Мы будем смотреть, где дом научных коллабораций больше всех коллаборирует, и где больше эффект. Везде, где конкуренция, везде есть больше результат. В общем, поздравляю всех, в первую очередь наших детей, наших молодых людей. И отрадно, что это сочетание школы и вуза. Потому что это дает возможность и студентам, и школьникам реализовать свой научный интерес, или тягу к знаниям, тягу к совершенствованию, тягу к изучению и творчеству. Поэтому еще раз поздравляю, ну и пользуясь случаем, поскольку у нас скоро Новый год, хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Уже много раз говорю, повторюсь. Следующий год это начало нового 12-летнего цикла, следующий год это начало нового 60-летнего цикла. То есть очень такой по всем, не знаю, как гороскопам или коллаборическим заключениям значимый год. Все начинания должны быть успешные и приумножать благосостояние республики и людей, не живущих. Поэтому всех с наступающим Новым годом. Ну и еще раз поздравляю с открытием Дома научных коллабораций. Каждый дом научной коллаборации в России носит имя известного выдающегося ученого. Наш ДНК носит имя Мархоза Петровича Хабаева, видного общественного деятеля, замечательного педагога, первого организатора высшего образования в нашей республике. Имя Мархоза Петровича неразрывно связано с историей Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Мы выражаем большую благодарность семье Хабаевых за разрешение нашему центру почетно нести имя Мархоза Петровича. Слово предоставляется дочери Мархоза Петровича Индре Мархозовне Хабаевой, кандидат экономических наук, заслуженный профессор БГУ. Мне очень приятно, что имя нашего отца, Мархоза Петровича Хабаева, не забывается в истории образования республики и в истории нашего вуза. И конечно, я хочу поблагодарить за такую честь. Вот. И хочу сказать, что его деятельность была связана, ну вы знаете уже об организации первого вуза в Бурятии, и в последующем всегда жизнь его была связана с молодежью, со студенчеством, но не только, и даже в самом начале своей деятельности, когда в 1932 году также был открыт при пединституте рабфак, там занимались совсем юные молодые люди, почти подростки, многие из них. То есть он имел отношение к совсем молодым. Почему я об этом говорю? Потому что школа научной коллаборации имеет дело с совсем молодыми нашими гражданами. Да? А кроме этого, еще до открытия нашего вуза, когда он работал в Иркутске, он заведовал монголрабфаком. Там учились первые подростки, можно сказать, из Монголии, которые впоследствии стали ядром интеллигенции
этой республики. То есть я хочу сказать, что он не только общался с студентами, но и с детьми тоже. И в памяти многих из них, конечно, он тоже остался. И вот эта традиция, я вижу, опять обновляется, повторяется. И я желаю вам всем очень больших успехов. Спасибо. В 2019 году республика вошла в число первых 15 победителей конкурса субъектов Российской Федерации создания Центров дополнительного образования детей в рамках реализации регионального проекта «Успех каждого ребенка» национального проекта образования. И слово для приветствия передается Жамбалову Баиру Владимировичу, заместителю председателя Народного хурала Республики Бурятия. Добрый день, уважаемые коллеги. Мне сегодня доставляет огромное удовольствие участвовать в открытии такого замечательного лабораторного комплекса, который прежде всего дает возможность нашим детям, школьникам, прежде всего, конечно, проявить свои компетенции и в таких вот прекрасных лабораторных условиях получать на практике профессиональные навыки. Конечно, здесь будет вестись и профориентационная подготовка. И в конце концов, в такой конкурентной, глобальной конкурентной, наверное, среде дополнительные знания нашим детям дадут возможность на федеральном уровне быть конкурентоспособными. Сегодня я хочу выразить слова благодарности руководству Бурятского государственного университета, коллективу за то, что участвовали, могли и не участвовать, но то, что участвовали, выиграли грант, этот труд, конечно, очень большой коллективу, и создали такие прекрасные условия. И во-вторых, конечно, историю надо помнить всегда, как говорится, нет будущего без прошлого. То, что присвоено увековечено, можно сказать, уже имя создателей Бурятского государственного педагогического университета, впоследствии Госуниверситета. Поэтому от имени депутата Народного хурала, председателя хурала Павла Владимира Анатольевича, поздравляю вас с Новым годом. Мы с Алексеем Ильичем сейчас вручали машины на все районы, по несколько машин получили. Вчера скорую помощь, и сегодня еще такой хороший подарок для республики. Поэтому всех вас поздравляю, успехов! Большое спасибо. Подробнее о структуре ДНК расскажет директор ключевого центра Байрма Владимировна Сактоева, кандидат психологических наук, доцент. В рамках реализации федерального проекта «Успех каждого ребенка» национального проекта образования наша республика одна из первых создала Центр дополнительного образования детей в научной коллаборации. Но в 2019 году проект реализуется в 15 регионах, следующий слайд, можно будет, в 15 городах страны, в том числе в нашей республике, в городе Улан-Удэ, в нашем Бурятском государственном университете. Вот посмотрите, на карте видны все регионы, которые участвуют в федеральном проекте. И создают федеральную сеть центров дополнительного образования. Цель домов научной коллаборации – это привитие обучающимся ценностей саморазвития на протяжении всей жизни путем использования высококвалифицированного кадрового потенциала, инфраструктуры, материально-технической базы университета для реализации дополнительных программ и создание материально-технической базы для реализации предметной области технологии, а также реализация дополнительных общеобразовательных программ, отвечающих приоритетному направлению научно-технического развития Российской Федерации. Дополнительные образовательные программы реализуются следующими проектами. Это детский университет для 5-9 классов, малая академия для 10-11 классов и учащихся колледжей и техникумов, урок технологии, это обновленный учебный предмет технологии, урок биологии, также обновленный учебный предмет биологии, и также педагог К-21, это программа, дополнительная профессиональная программа для педагогов учебных заведений. Ключевой центр дополнительного образования детей Дом научной коллаборации имени Маркоза Петровича Хабаева создан на базе Бурятского государственного университета имени Дажи Ганзарова 1 октября 2019 года. Ну что же такое ДНК, штат ДНК составляет на сегодняшний день?
директора, инженера-программиста, методист, педагогов, конечно же, дополнительного образования, лаборант, менеджер. Ну, весь коллектив, наш 120 человек, который вот этот период очень хорошо поработал, потрудился и сейчас продолжает работать с ребятишками. В 2019 году в октябре образовательной сессии приняли участие наши педагоги-наставники. Они съездили в Томский государственный университет вместе с методистом и прошли обучение, повышение квалификации по данному направлению. Но на сегодняшний день в Доме научной коллаборации зачислены и обучают 358 детей, и 46 детей заявлений находятся на оформлении. Сотрудничаем мы на сегодняшний день с образовательными учреждениями как города, так и района Республики Бурятия. Конечно же, мы очень благодарны школам, которые отозвались на наш сегодняшний, скажем так, призыв, скажем, да, отозвались. Это школа номер 1, номер 2, с углубленным изучением отдельных предметов, школа номер 33, лицей 27, лингвистическая гимназия номер 3, Селенгинская среднеобразовательная школа, Нижнесаинтуйская среднеобразовательная школа. Хочу отметить, что эти школы возят детей на своих автобусах самостоятельно на занятия. И гимназия номер 14. 1670 ребятишек уже приняли участие в мероприятиях, которые проводились на базе центра. И также проведено 6 проектных олимпиад серии Майнкрафт по всем направлениям. И 60 педагогов сейчас проходят обучение по направлению педагог К-21. Ну что же, на этом моя краткая небольшая речь закончена. Я хотела бы все-таки поблагодарить весь коллектив, весь состав БГУ, который поработал над созданием, работает этого центра. И небольшую такую зарисовку о том, как это было, как был долг все-таки наш этот летний трек по подготовке центра, работе над ним, благоустройству и так далее. Ну, это Коворкин. В самом начале. Это в середине пути. На сегодняшний день, правда, здесь еще ресепшн шахматная. Нет уроков биологии. Хай-тек. Технологии в медицине. Это нашего лидера. Среднего шутка. Что ж, благодарю за внимание. Спасибо. Большое. Большое спасибо за отчет. Дорогие гости, сегодня с нами на связи класс с педагогами-наставниками из кабинетов урок технологии и биотехнологии в медицине. Ну да, дорогие гости, как вы видите, сейчас проходит в 4-м корпусе у нас в педагогическом институте урок технологии вместе с нашими педагогами-наставниками. Также в 6-м корпусе в медицинском институте у нас проходят занятия по биотехнологии в медицине, также с нашими педагогами-наставниками. А что это такое? Что за ручка? А Юля, дай ручку. 3D-ручка? Добрый день. И что делаете? 3D-ручку рисуем. И что дает 3D-ручка, какие возможности? Делать всякие фигурки. Ну, например? Например, мяч будет, цветочек. А объемные можно? Да. Можно Например, объемные? машину можно. Поднять в объем можно? Да. Нет, сейчас на плоскости. А вверх можно поднять? Алексей Замбуевич, посмотрите, это Вот.
Я что хотел бы настоящий. Не увидел. Молодец. Наш побед. Все привыкли, что я возьму. Немножко разведу. Немножко не рассчитать темы. Если вы можете сделать себе, господа. Инновационные нано-очки. Хорошо. А здесь что? Японский. По-моему, на наш похож, на бурятский. Здравоохранение на меня повлияет. Здравоохранение. Спасибо. А кто учитель у вас? Главный педагог, наставник, я урока технологии даю. У нас промдизайн. А так урок технологии, мы первой школы к нам приходят на занятия. А вы можете использовать 3D-ручку, воск и чертеж 3D-ручку? На листочке нарисован проекция куба. И вот ребята посмотрели проекцию куба, используя ручку, сделали полмера. Вот это что плавится, да, в смысле? Планируем Куба сделала. Квадратные штаны. Штаны точно квадратные. А студенты занимаются? А цвет то есть там вот дорога от корпуса остановки до города, и вот занятия детские. То есть в образовательных целях мы используем данные модули. То есть снимается даже на камеру 360 градусов. Здесь сейчас идет урок. Да, а там это просто сейчас. Дети когда шли, мы снимали именно дорогу, занятия разные, вот это дети, которые к нам приходят. То есть можно вот А как съемка ведется? съемка ведется на камеру, которая снимает 60 градусов, да, она полностью снимает физическая камера. И потом, то есть это через приложение устанавливается в телефон. И можно потом смотреть и смотреть. Можно монтировать данный ролик. И мы потом начинаем образовательные цели. Ну, начинаем помаленечку, потому что мы, как вы видите, монтируем на более таком, скажем, уровне, потому что камера должна маленечко раскрывать. Да. И совсем мы здесь не разобрались. Она у нас, оказывается, не все телефоны поддерживает. Да. Учитель. А это что? Так, это просто представлены квадрокоптеры с направления аэро и гео. Просто они тоже могут снимать съемку. Сегодня как бы мы вот этим показываем, что можно делать разнообразные съемки. То есть не только, вот, например, через камеру, например, Интересно. Дорогие гости, Первый давайте раз. пройдем дальше в Здесь зону будем хай-тек. первый. Удачи. Получается, у нас направление ХД, да, получается, обучаем детей 3D-моделированию и прототипированию. То есть делаем гравировку из, получается, пластика, дерева, получается, учим создавать гравировку, Чтобы мою подпись. Сейчас смотрите. Сейчас Алексей Самбуевич, приглашаю вас. Нажать кнопку старт. Нажимаете на него. Вот старт. Давайте еще. Просто идет продолжение печати. Печать, а вырезка. Получается, принцип работы. Лазер зажигаем. Получается уже надпись гравировка. Также мы обучаем моделированию на камеру, то есть создание своих макетов. Когда нам оборудование приедет, еще основной 3D принтер, мы будем создавать прототип. Тут рождается Это отмывается дело, просто надо. То есть можно показать. Всякие поздравления, свадьбам, Тайланду. Надо организовать бизнес. запахло.
только выжигание или можно здесь кроить? То есть мощность лазера какая? Можно вырезать какие-то заготовки? Да, готовы заготовки. Это тоже можно сделать за части коробки. То есть вырезать? Да. Пластик, дерево, Пластик, металл. дерево. Металл, кроме металла. Он резает только все, что горит. То, что горит. Если ребята работают,